Многие сталкиваются с такой проблемой, как нужно почистить печь или просто камин от сажи, копоти. Вот и я сегодня буду этим заниматься. Специальные средства не стала покупать. Подумала, может быть, просто поможет антижир. Вот это вот все мне нужно будет почистить. Вот здесь я уже попробовала заметно. Вот этот кирпич. Вот этот. Щетка вот такая в помощь. Тряпочка, водички можно набрать. И средство антижир. Посмотрим, что получится.